Добро пожаловать на канал Hard to the Tinfo. В этом видео я вам расскажу, как подключить колонку JBL PatiBox к вашему iOS-устройству. Для этого заходим в приложение «Настройки» и выбираем пункт «Bluetooth». Убедитесь, что ваш Bluetooth включен. Также убедитесь, что ваша колонка включена. И в разделе «Другие устройства» будет ваша колонка. Нажимайте на нее. И наша колонка подключилась к нашему iOS-устройству. Большое спасибо за просмотр данного видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч!